Всем привет! Сегодня я хочу вам рассказать о пользе и вреде чесночной воды. Также я поделюсь с вами эффективными рецептами с применением этого напитка. Поэтому прошу досмотреть ролик до конца. Чеснок – это полезное растение для профилактики сердечно-сосудистых заболеваний. С древних времен он считается целебным благодаря своим противовоспалительным и антибактериальным свойствам. Чесночная вода – простой и доступный природный антибиотик. Такое средство помогает предотвратить или остановить развитие многих болезней, наладить работу систем и органов человеческого организма. Чесночная вода укрепляет иммунитет, помогает бороться с онкозаболеваниями, очищает кровь, снижает артериальное давление и предупреждает образование тромбов. Рецепты применения. Перед тем, как я поделюсь рецептами, хотела бы попросить подписаться на канал и нажать на колокольчик. Сделайте так, чтобы кнопка «Подписаться» превратилась в «Вы подписаны». Благодаря широкому спектру целебных и полезных качеств, чесночная вода с древних времен применяется в народной медицине. Рецепты с чесноком помогают эффективно справляться с множеством недугов и проблем со здоровьем. Чесночная вода снижает риск развития сердечных заболеваний, сердечного приступа и инсульта, помогает разбавлять кровь, предотвращает образование тромбов, очищает кровеносные сосуды, устраняет бляшки, увеличивает устойчивость к инфекционным заболеваниям, уменьшает боли в суставах, благотворно влияет на работу печени и почек, очищает костную структуру и избавляет от скрипа костей. Для приготовления классической чесночной воды необходимо взять ползубчика чеснока, раздавить его и залить стаканом теплой воды. Вода должна настояться 5-10 минут, после она будет готова к применению. Пить средство рекомендуется за полчаса до утреннего приема пищи. Важно! Необходимо именно раздавить или разрезать чеснок. Если залить целый зубчик, то содержащееся в чесноке вещество алиин не превратится в полезный аллицин. Рецепты от вирусных и простудных заболеваний. Первый. Подготовьте пол-литра молока и 3 небольших зубчика чеснока. Бросьте чеснок в молоко, поставьте на медленный огонь, доведите до кипения. Далее варите до того момента, пока чеснок не станет мягким. Для равномерного размешивания его лучше предварительно тщательно растолочь. Чесночное молоко пьют 1 раз в день. Употреблять его нужно каждый день до момента полного выздоровления. В основном простуда проходит за несколько дней. Детям можно употреблять средство по достижении 5 лет. Второй рецепт. Подготовьте 200 граммов чеснока, чайную ложку куркумы, 50 граммов пчелиного меда, 100 мл спирта, 100 мл настойки прополиса. Чеснок измельчите, поместите в емкость с куркумой, залейте спиртом и отправьте настаиваться в прохладное место или в холодильник на 3 недели. Далее процедите, настаивайте еще 3 дня тоже в холодном месте. После необходимо в смеси растворить 50 мл настойки прополиса и 50 мл меда. Готовое средство в первый день терапии принимают в количестве 1 капли, на второй день 2 капли и так далее 15 дней. После дозировка уменьшается аналогичным образом. Курс лечения 1 месяц. Важно! Не рекомендуется употреблять настой детям младше 12 лет, так как в его составе присутствует спирт. Рецепт третий. Подготовьте 100 граммов чеснока, 100 граммов свежевыжатого лимонного сока, 200 граммов натурального пчелиного меда. Чеснок необходимо измельчить до кашицеобразного состояния при помощи терки, блендера или чеснокодавки. Добавьте мед, тщательно перемешайте. Сок лимона нужно выдавливать в небольших количествах перед употреблением лечебного средства. Принимать его нужно 3 раза в день во время простуд до полного выздоровления. Правило приема. В 1 чайную ложку кашицы необходимо добавить небольшое количество лимонного сока и съесть. Запить теплой водой. Рецепт 4. Подготовьте 1 столовую ложку измельченного чеснока и 200 мл очищенной воды. Смешайте, плотно накройте крышкой и уберите в темное место на 2 недели. В это время периодически взбалтывайте. Готовый настой принимают ежедневно по 1 столовой ложке перед сном. Курс лечения 2 недели. Затем нужно сделать перерыв, чтобы организм отдохнул. При сухом кашле. Первый рецепт. В пол-литра чесночной воды добавьте 50 граммов жидкого пчелиного меда, сок 1 лимона. Тщательно перемешайте, поместите в банку, плотно закройте и настаивайте 3-5 часов. Готовое средство принимайте по 3 столовые ложки трижды в день после еды. Курс лечения 10 дней. Второй рецепт. Подготовьте 10 луковиц среднего размера и 250 мл чесночной воды. Смешайте, поставьте на медленный огонь, доведите до кипения и варите 15 минут. Готовую смесь необходимо довести до состояния однородной массы при помощи блендера, после дать остыть. Далее добавить 40 граммов меда,
Готовое средство принимают по 1 столовой ложке трижды в день непосредственно после еды. Курс лечения длится до исчезновения кашля. Важно! При использовании рецептов с медом учитывайте индивидуальную непереносимость этого продукта, чтобы избежать нежелательных последствий. При атеросклерозе чесночная вода в сочетании с куркумой очищает кровеносные сосуды от холестериновых бляшек, укрепляет стенки, повышает эластичность, улучшает кровообращение в целом. Для профилактики этого недуга раз в неделю можно употреблять чесночную воду с добавлением куркумы. На стакан воды добавьте 2 измельченных зубчика чеснока и пол чайной ложки специи. При бронхите в стакан прокисшего молока добавьте 6 тщательно измельченных зубчиков чеснока среднего размера, дайте настояться 30 минут. Пейте полученное средство 4 раза в день по 1 чайной ложке в теплом виде. При повышенной температуре 6 зубчиков чеснока залейте литром дистиллированной воды, поставьте на медленный огонь и варите полчаса. Готовый отвар принимают через 2 часа после приготовления по полстакана. Использовать его рекомендуется, пока не спадет температура. При артрите 2 головки чеснока нужно натереть на терке и выжать из полученной массы сок. Принимать его надо по 10 капель 2 раза в день до обеда и такое же количество во второй половине дня. Сок можно запивать кипяченым молоком. При нарушениях в кровеносно-сосудистой системе 200 граммов очищенного чеснока и 200 граммов лимона с кожурой тщательно вымыть, пропустить через мясорубку. Полученную кашицу положите в стеклянную емкость, залейте пол-литром кипяченой воды, тщательно перемешайте. Затем накройте крышкой и отправьте в холодильник на 4 дня. После настой необходимо процедить через марлю. Готовое средство принимают по 50 мл ежедневно перед едой. При нарушениях работы кишечника и колитах измельченный зубчик чеснока и щепотку куркумы добавьте в 50 мл молока, перемешайте. Принимайте за полчаса до еды по 10 капель несколько раз в день. Если не наблюдается облегчение общего состояния, нужно принимать по 20 капель. Соответственно, молока потребуется в 2 раза больше. В такой дозировке средства употребляют 1 раз в день до еды. Курс лечения составляет месяц, после нужно сделать перерыв, при необходимости его можно повторить. При заболеваниях почек килограмм очищенных зубчиков чеснока пропустите через пресс или перемолите с помощью мясорубки. Залейте литром вскипевшей воды, оставьте настаиваться в темном месте 2 недели, после процедите через марлю. Готовый настой принимают по 2 чайные ложки за полчаса до еды. Оно может раздражать стенки желудка, поэтому его обязательно необходимо запивать половиной стакана молока. Курс лечения 10 дней, после нужно сделать 20-дневный перерыв. Для улучшения пищеварения подготовьте 100 мл чесночной воды и чайную ложку куркумы. Размешайте, принимайте за полчаса до еды. Фурункулы, бородавки, прыщи. Образование на коже надо смазывать соком из чеснока. При лечении фурункулов можно прикладывать к ним разрезанную вдоль чесночную дольку. Вред и противопоказания чесночной воды. Несмотря на широкий спектр полезных свойств, средство имеет ряд противопоказаний. Среди них желчнокаменная болезнь, плохая проводимость желчевыводящих путей, патологии печени и почек, обострение язвы желудка, 12-перстной кишки, других заболеваний желудочно-кишечного тракта, хронический гастрит, индивидуальная непереносимость ингредиентов. Также средства не стоит давать детям. Запрещено употреблять чеснок при эпилепсии, так как он может спровоцировать приступ. Не рекомендуется им увлекаться и при беременности и кормлении грудью. Перед началом терапии чесночной водой нужно проконсультироваться с врачом, чтобы избежать пагубного влияния на организм. На этом закончим ролик. На канале можете найти много интересных видео о пользе и вреде овощей и фруктов, а также о болезнях и способах их лечения. Поэтому прошу не забыть подписаться на канал и нажать на колокольчик. Еще буду благодарна, если поставите лайк и поделитесь роликом с родными и близкими. С вами был канал «Человеческий организм». До новых встреч!